Покупать квартиру и делать ремонт – самая дорогая ошибка. Знаете, сколько сейчас стоит ремонт под ключ? От 40 тысяч за квадратный метр. Квартира 50 квадратов – это минимум 2 миллиона. И это без учета нервов, поиска бригад и скачков цен на материалы. Плюс 3-6 месяцев жизни в шуме и пыли. В ЖК «Аэро» этот этап просто вычеркиваем. Вот квартира, вот готовый ремонт, цена зафиксирована в договоре, никаких сюрпризов. Для семьи заехали и живете сразу. Для инвестора сдача в аренду без простоя. А дополнительно 1,5% скидка при покупке через меня. Если хотите посчитать итоговую стоимость с ремонтом и скидкой, напишите «Аэро».